У нас на объекте готов камин из мрамора Silver Wave. Подрядчики подготовили нам короб, и мы облицевали его камнем. Плоскости сведены через фаску. Шов затерт в цвет камня, и его практически незаметно. У этого камня очень интересный рисунок. Фоновый цвет светло-серый, а прожилки, они как будто бы сплетенные такие микроканаты темного цвета. Смотрится очень интересно, контрастно. Здесь вот топка, конвекционные решетки. Направление прожилок вот такое по диагонали на основной плоскости, ну, то есть на лицевой части камина. Здесь они в другую сторону расположены, но так на углах они соединяются. Получается, так интересно смотрится. Камин из мрамора Silver Wave.